Там мы, там мы, как раз выезжали из Белгорода, где-то пол первого, да, короче, мимо аэропорта, и как начало по ПВО наша хренячить, прямо, прямо над нами, прямо вот Алена снимала даже, вот, там где-то что-то да, и там что-то, потом где-то там что-то там где-то за Белгородом, там дым там такой, в сторону короче, там черный, ну, потом проехали, там какой-то там что там какой-то. Там ночью тоже там спали в Белгороде, слышали ночью, как наши бу-бу-бу, что-то как что-то пошло туда. не, у нас тут классно вообще. Тут бассейн новый, бассейн и над днем ну, прямо за бассейнами самолеты летят наши, так много, ну, аж то, что видно, дети все хлопают, кричат, машут самолеты. Где-то не знаю, где -то за Старым островом куда дальше, может, где аэродром, <связывая> военные, военные летают, самолеты летают, Это все, это наша беда. Никому она не нужна. Но это мам, ты все хоть там пенсионер дома. А представь, если люди живут тут, семья живет в райвер надо -то работать, надо как-то передвигаться, надо все. Это никому, и, мам, поверь, и люди не хотят это слышать вообще. Да никакой России не будет. Что ты плетешь? Какая Россия? Какой? А -а -а. я говорю, если мы в Белгородской области люди не хотят слышать о том, что у нас происходит рядом, что такой там до всем, там, до жопы всем, там, Смоленск, Москва, там, Пермь, там, я вообще просто всем до жопы. Просто всем, У всех свои дела, даже никто не смотрит. Эти новости, эти программы, там, что-то мы не смотрим. Не по барабану тут хоть пиши письма, хоть выступай. Ну, теперь на нас пишут, то что вы сепаратисты, типа туда-сюда против российской власти, мы что тоже тоже -то так вот мы, мы, да. то, мы то мы то хоть, конечно, к себе домой, а еще такая ситуация и что, как?